Привет, это я, Андрей Богданович, и это мой погляд. Каждую неделю я просматриваю Кировоградский интернет и комментирую то, что мне понравилось или не понравилось. На этой неделе это такие темы. Черноиваненко подставил Тимошенко, Батькивщина сотрудничает с пророссийскими пропагандонами и Горбунов отмазывает коррупционеров. Черная неделя для Кировоградской Батькивщины и лично Черноиваненко. Такого облома у белокрасных давно не было. Местную Батькивщину, да и не только местную, на Кировоградщине словили за руку, вернее за задницу. И сделали это журналисты программы «Наши гроши». Зараз я в Кировоградской области. А теперь уже в Одеске. Позаду село Завалля, попереду – Саврань. Трое выходцев саме из этих двух сел за последние півроку пожертвовали партии «Батькивщина» чи не найбільше понад 4 миллиона гривень. Они просто проверили список тех людей, которые согласно Партийные отчетности жертвовали в пользу партии миллионы гривен. Вот, например, наша с вами землячка. Наталья Зубар. Прописана в селищі Завалля. 3 жовтня Жінка перераховала Батькивщине майже 149 тысяч гривен. І 4 жовтня стільки ж. І п'ятого знову. Потім ще за тиждень Зубар передала партії ще 130 тисяч гривень. Загалом за півроку Зубар профінансувала батьківщину на майже півтора мільйони гривень. Представте, що на насчет вашої партії з території Кіровоградської області прийшли такі от деньги. Наверняка ви б уже знали точно від кого і лично пожали би руку. І я думаю, що Черно Іваненко... Глава областной организации «Батькивщины» точно знал об этих деньгах. Но откуда такие деньги? Откуда у простой кассирши такое бабло? Работает щедрая миллионерка в сфере ритейла в супермаркете ⁇ кассиром. Не поняла. Вы все еще завалили в области, да. правильно, да? Вы регулярно делаете платежи на рахунок политической партии по 150 тысяч гривень. І це відображено в звіті політичної партії. А це, це, це не я, це моя плем'яниця, в мене карточку брала. Півтора мільйона гривень? Ну, ну і там десь вона працює, я не знаю, ну карточку напрузувалася і все. Тобто вона взяла вашу картку і перерахувала. Ну, і там я не знаю, що там, я чесно. ну, Це було ще до Нового року. Що? Там... Я када? Це все плем'янниця. Ну, це ще не кінець. Журналісти наших грошей. Нашли махинаторов и в Александрийском районе. Лідія Скубій збирала кошти на лікування доньки. Власних у родини катастрофічно не вистачало. Про збір тоді написали всі місцеві видання. А сюжет про дівчинку вийшов на один плюс один. Але за рік жінка з'являється в партійному звіті в якості доволі заможного донора. За чотири дні до нового року вона, нібито перераховує партії батьківщина: 149 тисяч гривень. 149 тисяч гривень це 5,5 тисяч доларів. так необходимых для лечения ребенка. Вот так просто берет и перечисляет эти деньги, необходимые деньги, партии Батьковщина. Понимаете, какой цинизм? Черная Иваненко, вы там еще не покраснели случайно? Не стыдно? Или не знаете, что такое стыд? Чарли! What? Что? What что ты делаешь? Где? Вернемся к розслідуванню. Скубій нині працює майстру манікюру. Працює прямо вдома. Спершу Скубій каже, все зробила сама. Ми займаємося перевіркою звітів політичних партій і побачили, що ви зробили великий внесок на рахунок політичних а партій, партій батьківщини. В звіті батьківщини у них на сайті висить. Ми перевіряємо, чи особисто люди надсилають гроші. Мова йде про 149 тисяч гривень. Це в четвертому кварталі. Це ви його робили? Ми ви особисто? Я особисто. Але дуже швидко здається і розповідає, як було насправді. Ви ходили в банк самі ці гроші перераховували? Чи просто дали свої персональні дані для того, щоб. Ні, я ходила, бо мене попросили. А, це хтось з місцевої батьківщини був? Так. Да. Ну от діло в тому, що мені ця людина була. допомогла. Допомогла, Я и теперь зрозумел. мне нужно было... Я зрозумів. Все, у меня больше вопросов нет. Вы поняли, какая схема? Представитель Александрийского районного осередка пришел к маникюрше с баблом, с кэшем и попросил ее как бы перечислить. С неучтенным кэшем. То есть просто-напросто берет эту женщину, бросает под танки. Глава областной организации Батьковщины Кировоградской области Черная Валенко, вы давно такие махинации прокручиваете с народом, а? Откуда у партии незадекларированный кэш? У вас организация имени Пабло Эскубара? Колумбийские наркоторговцы от переизбытка нала просто закапывали его в землю. А вы, значит, через людей пропускаете. Хреновые политические гангстеры.

І я думаю, що якщо вони іноді можливо не хочуть про це говорити публічно, то це просто може загрожувати їх свободі і життю, тому що немає в Україні демократії і немає в Україні чесності, і немає правосуддя. Демократії, чесності, правосуддя, до якого з цих слів можна застосувати банальну легалізацію мільйонів невідомого походження, через людей, яких попросили або ж навіть і не запитували дозволу, використовуючи їхні персональні дані. Браво наші гроші! Подасть Черний Іваненко і Тимошенко в суд на журналістів після такого розслідування? Мол, це не правда? По-моєму, ні, тому що це правда. Потому что и Батьковщина, и Тимошенко, и Черная Валенко, вот они все участники легализации неучтенного кэша в обход всего, чего можно еще придумать. И главное, когда ты тыкаешь политиков то, что они там наделали, то они ведут себя как маленькие собачки. Кто это сделал? Кто? Вот инициатор, так инициатор. Помните нардепа Горбунова от Народного фронта? Есть такой нардеп, списочник, любит попиариться за наши с вами деньги на всяких культурных фестивалях. Он очень любит, когда о нем или пишут, или говорят, что он инициатор. Вот и я решил, если человек любит, надо потурать его маленьким слабостям. И я говорю, Горбунов инициатор один из инициаторов голосования против антикоррупционной статьи. Благодаря таким инициаторам Конституционный суд отменил наказание за незаконное обогащение. То есть, если раньше коррупционерам, чиновникам надо было объяснять, где они взяли такие вот лексусы, имея зарплату в десяток тысяч гривен, то вот теперь это не надо. Мол, вы сами доказываете, что машина куплена каким-то незаконным путем. Кому прикрывал Горбунов задницу такими действиями, я не знаю. Но очень четенько прикрыл. Вместе, кстати, с Нардепом, еще с одним с Кировоградщиной Березкиным. Там вообще такой список интересный проголосовавших. Такая, знаете, коррупционная коалиция. Значит, 10 человек из-за поблока, 11 от БПП и Возрождения, 3 от Воли Народа, 1 от Радикалов и 23 депутата Народного фронта, включая Горбунова. І, кстати, Нардеп Горбунов попытался оправдаться, даже собрал пресс конференцию Какие же его аргументы? Вот его цитата. У нас такая хвиля боротьби з корупцією абсолютно правильно. Я голосував за всі законопроекти щодо боротьби з корупцією. Але та стаття просто не працювала. За інформацією НАБУ до буцегари не потрапила жодної людини. Вот на самом деле виновата не стаття. а судей, которые тормозят эти расследования. Коррупционные суды затягивают сами процессы, как, к примеру, это суд над Насировым. Или судьи берут самоотводы и тоже тормозят этот процесс. И, конечно же, судьям поперек горла эта статья, но Горбунов этого не замечает. Другой аргумент Горбунова – это, мол, эта статья нарушала презумпцию невиновности. Брехня, так сказала Европа, еще и аргументировала, почему эта статья как раз и не нарушала презумпцию но проголосовавшим депутатам надо было спасать шкуры или свои, или те, кто более их заинтересован, судя по всему. Третий аргумент – это так называемая нулевая декларация. То есть Горбунов выступает за такую себе амнистию. То, что наворовал до этого – норм, нормально, а вот после уже будем наказывать. Угу. А что, так можно было, что ли? Против нулевой декларации выступает, кстати, и МВФ. А эта антикоррупционная статья, которую отменили, была непременным условием и о никакой амнистии речь не шла. То, что нажито незаконно, должно расследоваться и возвращено в бюджет. А ага, да, еще Горбунов заявляет, что отмена статьи не связана с каким-то конкретным делом депутата или чиновника. И тут я заулыбался. Ага, сейчас. Ну никак прям не связано. Дело в том, что у Горбунова с антикоррупционной статьей свои отношения. В 2017 году Нардепа заставила поволноваться на ЗК. Агентство заметило, что Горбунов не задекларировал автомобиль Lexus. И Нардепу пришлось объяснять, где он взял эти 2 миллиона гривен на покупку такого автомобиля. Но, конечно, это не понравилось Горбунову. А еще в 2017 году Государственная фискальная служба проверяла Горбунова. Причина – он задекларировал 12 миллионов гривен. Но при этом ГПУ с отсылкой на налоговую декларацию с 1998 года посмотрела и увидела, что он заработал легально только 1 миллион 200 тысяч гривен. Все по поводу пресс-конференции Горбунова читайте на кировоградских, на крапивницких сайтах без купюр, весь Кировоград и Сибиан. В общем, ситуация с голосованием Горбудова напоминает мне пословицу про вора и горящую шапку. Когнитивный диссонанс я заметил у крапивинских интернет-ресурсов. Так, с сайтом Златополь, который, по слухам, контролирует Черная ваенко происходят странные вещи. В статье «Пять час визиту президента Украины на бывало отбывались дивные речи» действительно творятся эти самые странные вещи. Сначала на этом сайте пишут, что президент во время визита в Крапивницкий сильно ляснул в пощетце молодую девчину, а потом читаем «поплескав долоную по обличу. Типа попытались выдать желаемое Черноиваненко за действительное. Но давайте посмотрим видео, что же сделал президент в ответ на провокацию. Как видите, никакого ляпаса там не было. Оказывается, Златополь о ляпасе отмазался. Написал, мол, про це у своему видеооблозе поведомил журналист хе -хе, Анатолий Шарий в пятницу 1 березня. Информує страна UA. Что? Вот именно, что? Кто такой Шарий? Давайте почитаємо українську вікіпедію. Анатолій Анатолійович Шарій, відеоблогер, колишній журналіст, відомий про російськими та українофобськими поглядами і намаганням дискредитації України, що підтверджується заявами низки українських ресурсів СБУ та Комітету Визволення політв'язнів. Златапаль, Чернеіванінкало. Ви давно працюєте на Росію? Тобто ви легалізуєте російських пропагандонів, називає їх українськими журналістами. не може то, що ви цитуєте ресурс страна Йої це хорошо? Я напомню, что последние исследования показали, что страна UA – это информресурс с максимальным количеством манипуляций. Злат Поличерная ванька, перестаньте воевать в гибридной войне на стороне России. На этом все. Лайкайте, комментируйте и помните, все изменяется на краще. Особенно изменилось в бюджете политической партии Батькивщина, благодаря нашим кировоградским кассиршам. Пока.